Ford Edge 22 года можно сейчас сделать 16-17 под ключ, хорошей комплектации с дистроником. То есть такой Саня вариант купил за 5300 и под ключ 16-17 ориентировочно с клиентом обговорили эту цену. Ну, То есть повреждения у нас... главное, не будет целый автомобиль, будет с повреждением. С повреждениями, да. Ну, безопасность целая. Безопасность целая, Ну, у нас смотри, передок морда по тоже факту целая. целая. Я не знаю, зачем мод-бампер там и был притертый, ну, не знаю. И вы сняли чисто на дефект. Вот по жопе есть чуть-чуть, он заехал по что-то. Но сама именно нижняя часть корыта, она не сильно пострадала. То есть минимальная рихтовка будет. Безопасность у нас целая, вот такой вот экранчик, что вы получаете за 16-17 Ford Edge. Так что, кого интересуют такие варианты, звоните, пишите номер описания.